Вас замучил кашель? У вас аллергия на аптечные препараты? Вам противопоказано употребление химических медикаментов? Выход есть. Он настолько прост, что лекарство находится у каждого во дворе. Это трава-подорожник. Лечебные свойства подорожника от кашля. Эффективность подорожника признана и официальной медициной. Ведь подорожник входит в состав натуральных экстрактов и эфирных масел. Своими руками из собственноручно собранного сырья можно приготовить натуральное средство от кашля. Весь секрет в том, что отвары или сиропы из подорожника стимулируют работу бронхов и особенно выделительной системы. Активизируется секреция слизи и разжижается мокрота, что как раз и необходимо для избавления от кашля. А содержащиеся в траве подорожника флавоноиды способствуют повышению иммунитета и укреплению организма в период заболевания и в процессе выздоровления. Будьте здоровы!